Всем привет! Camry 70, мотор D4S V6. Проблема, с которой приехал автомобиль, это пропуски по первому цилиндру. Меняли местами катушки, меняли местами свечи, проблема не уходит, померили компрессию, компрессия в норме, там порядка 10. Ну вот, давайте теперь посмотрим, в чем оказывается у нас проблема. Так, запустили TouchStream и давайте посмотрим. Так, вот они пропуски по первому цилиндру. Теперь что мы сделаем? Теперь мы включим работу D4 форсунок. Все. Пропуски по первому цилиндру ушли. Снова включаем обычные форсунки. Все. И проблема продолжает присутствовать. В большинстве случаев это проблема обычных MPI форсунок. На этих автомобилях сейчас мы будем снимать коллектор. Снимем коллектор, разберем топливные рампы. Ну и увидим состояние. Будем ставить на стенд, чистить, отмывать. То есть приводить форсунки в порядок. Демонтаж коллектора мы произвели. И нам открывается беспроблемный доступ к топливной рампе MPI форсунок. Так, по уплотнительным колечкам на впускном коллекторе у нас идеальное состояние, то есть менять их не стоит. Сейчас будем демонтировать топливные рампы и проверять форсунки на топливном стенде. Сняли мы с топливной рампы форсунки. Давайте посмотрим. Так, вот у нас первый, третий, пятый и второй, четвертый, шестой. Уплотнительные колечки у нас однозначно на замену, продавленные. И при демонтаже топливных рамп не забываем снять проставочки, убрать, чтобы никуда они у нас не закатились в моторе, нам не пришлось их очень тщательно искать или потом заниматься их изготовлением, если мы не сможем их найти. Пока отмокают у нас форсунки, у нас еще на профилактику форсунок приехала Chevy Niva. Обслужили дроссель, проверили форсунки, ну как бы с ними все в порядке. Основная причина была какая? Это на высоких оборотах машина начинала тупить, не ехать. Разобрали, сняли впускной коллектор. Получилось у нас что? Стакан во впускной коллекторе, который находится, провалился вовнутрь и перекрыл вот эти отверстия. Ну, периодически мог перекрывать одно, второе, там, в зависимости от нагрузки, наверное, от бултыхания внутри. Все, вот основная была проблема. Так, ну заодно сняли, разобрали. Сейчас поменяем уплотнительные колечки. Обслужили дроссельную заслонку. Ну и обслужили форсунки. Сейчас будем снимать, ставить на место. Ну а форсунки с Toyota Camry сейчас на стенд, будем смотреть, как они работают. Сейчас запустим пролив, посмотрим наполнение, как работают форсунки. Распылители нормально. Ну и по наполнению такого критичного ничего нет. Сейчас поставим две, которые у нас остались, и посмотрим, как они будут работать. Поставили мы форсунки, которые в тестах у нас не участвовали. Это две средние. Распылители отрабатывают отлично. По наполнению мы посмотрели. Наполнение точно такое же, как и в предыдущих тестах. Ну все, будем заканчивать и собирать автомобиль для дальнейшей проверки.
Автомобиль собрали, все на своих местах. Давайте теперь будем перебираться в кабину. Ключ на старт, вернее кнопка на старт. Вот и все. Ничего личного, но и ничего лишнего. Все, вот такая проблема была с автомобилем. Эту проблему мы успешно устранили. Я думаю, владельцу понравится теперь и динамика, и работа, потому что с забитыми форсунками это была не совсем комфортная эксплуатация автомобиля. На этом будем заканчивать. Всем спасибо, кто посмотрел это видео. Город Барнаул, Алтайский край. Приезжайте к нам на техобслуживание. Ссылка на нашу группу будет внизу в описании. Всем пока и удачи на дорогах.